Друзі, вітаю на каналі Юнайтед Фармерс. Я в Любере. І в Люборі збирають льон. Отож, цей випуск а, про фінальний момент в цьому питанні. Давайте. Запрошую вас до перегляду. Почали убирать льон. Поля на якому у нас знаходиться лінійка. линейка. посів, испытания двох сортів. Комбайни пошли у нас на обход. Один вот комбайн обкашує у нас зараз демо посев идет тяжело идет потому что лен наматывается на мотовило поэтому приходится периодично оставлять и пропуски делается лен мы убираем ложим в волок и без измельчителя будем собирать солому. Сейчас как раз подсохнет немножко, завтра будем ее пробовать тюковать. Маяк как насчет длина ну насчет как вообще Получилось так как хотели <соскопы> или пока непонятно пока непонятно как бы есть урожайность вроде бы она и неплохая для льна понимаем где можно ее увеличить есть немножко потери за комбайном которые как бы кейсом очень тяжело убирать, настроить их под уборку все-таки э, небольшие. Плюс, э, может быть, лен лучше бы себя чувствовал немножко на уже междуряде. ряде. мне так, такое ощущение есть, чтобы он бы еще бы дал бы прибавку в урожайности. А так где-то 2,6-2,7 тонны урожайность пока месяц идет, лен сухой. Мы а чистый два сорта. Уже два нет, сорта. Мы один, мы один сорт убираем, пока мы глаз сорта сорел э -э, сорт будем убирать там завтра, скорее всего, уже перейдем на него. Нам. Со своими вопросиками. А, в нашем хозяйстве Леон не является все в обороте. Все лен? нет, не, не является. Мы здесь для у нас свои были определенные эксперименты, понять, отработать технологию, как э, лен возделывается, да, выращивается, какие гербициды, какие надо густоты э, на него, да, питание, как он, что, все. Мы испытывали его на нашем самом дальней локации, это в Измаиле на юге, и испытывали в нашей, как говорится, северной дислокации, это Житомирская область, да. Как бы, и вот сейчас сделали выставки, как бы вырастили Скорее всего, очень хорошие семена будут у нас, два сорта будет хороших. Лен – это культура все-таки засухоустойчивая, южная культура, которая будет на юге хорошо расти, себя и показывать. Но ее можно выращивать и здесь, на У нее специфика, конечно, настройки, уборки комбайна. С ним надо очень серьезно Заморочиться. Расскажешь, как бы заморочились? Да, расскажу. Максимально выдвинули наклонную камеру. Расширили под сжатки, сделали, чтобы лучше поступало зерно. И выключили рассекатель, разбрасывать, чтобы он не измельчал, и не рассекал ажелболок, потому что будет на кейсе специфика, что через проходит измельчитель. Сделали обороты, где-то получается если память мне не изменяет. Под барабанием мы полностью подтянули на ноль. Ротор у нас на тысячу стоит, а ветер 480-500. Единственное, где мы видим, конечно, потери, когда наматывает наматывает на мотовило, и он его оббивает, получается. он у нас сухой уже. Единственное, здесь у нас немножко следы, как демо-посев, и нам приходится его всегда обходить правильно гербицидами, ездить, и немножко мы вокруг него поля укатываем, немножко некрасиво получается. Ну, блин, он до сих пор цветет. Ну, конечно, он будет цвести, видишь, подгоны идут. Его, как и рапс, за счет того, что он как дерево, как ветка стоит, и когда делаешь десекас, ему тяжело попасть по стволам пройти, поэтому у него стволы, у Лена, в нашем регионе, на юге, там другая специфика, то он а, более зеленый здесь. И это как бы тоже есть затруднение немножко в уборке у него. У рабса тоже, если знает, когда убираешь, у него верхушка уже сухая-сухая, он уже осыпается. А ствол у него зеленый еще. Как раз идем сразу за комбайном. Видишь, комбайн ложит волок. И где немножко лен был здесь низина, Чуть-чуть зеленовато еще идет. Там дальше уже будет более сухой. Сейчас пару дней полежит в волке, мы его начнем собирать. Тоже новый опыт, да, будет? Да, новый опыт сбора соломы, да. Ну, так, в принципе, в основном. Тяжело. В основном полова, но она практически все, он еще, Все пустое, вымолачивается. Угу. практически хоть он и мелкий но мы максимально добились того чтобы было минимум потери потери есть мы никуда не денемся это очень мелкая семянная культура но их как бы даже если так практически он есть есть но очень мало есть. Я вообще даже не вижу. Не, есть, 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 есть. Но ну, это который вообще легкое, пустое, которое вот оно есть. Вот видишь, вот оно есть. А так все как бы он достаточно неплох. Даже комбайн кейс можно настроить, хоть гайд его рекомендую, что комбайн кейс не предназначен. Если правильно подойти к нему, то можно настроить и будет корректно убирать. Подобрать правильные настройки все. Поиграться у нас тоже с первый раз не получилось, но. Добрали. Да, а сколько времени ушло на то, чтобы подготовиться. Ну, подготовиться у нас, как ком ком настроить в поле. Мы настраивали в поле. Потому что здесь таких настроек нету. Мы здесь уже, и так как это наша практика первый раз, уборка здесь а, льна, да, в моей практике, то мы как бы день настраивались. На второй день мы уже поняли все недостатки. Была инженерная служба наша, агрономическая. и Мы все вместе уже смотрели как что настроить, как можно улучшить, чтобы можно было убирать. Ну, еще важно, конечно, очень сделать хорошо, правильно диссекацию. Ну, видишь, как у нас здесь лен Такой вот стоит. Видишь, даже где-то он вот сухой, как шелустит, видишь. А есть э -э, все-таки кое-где еще. Ну это его особенность, да, я читала, что ну, вот он да, такой. Да, да. Ну, Можно такой вопрос? Я же агроэксперт, вообще очень серьезный, все же знают. Поэтому вопрос у меня высшего уровня. А как вот, если вы не занимались никогда уборкой льна, вот как это все настраивать, откуда брать мы информацию? Же, мы же убирали много других культур. И понимаем, знаем, смотрим. Смотрим, едем в компании, смотрим потери, знаем на что, какой механизм, за что отвечает. Да? Это уже с годами выработано. И пробуем. Мы видели, что у нас наматывает на жатки намотавила, намотает, да, мы начали расширять, мы начали удлинять наклонку, чтобы лучше принимала, да, как бы. То есть опыт э, с других культур ты просто уже анализируешь и... ну, Конечно, любой Мы нет нет такого, что шаблонная настройка угу. и она будет уже работать. Нет, ты всегда должен поднастраивать, смотреть э, от поля, поле может раз где-то может быть более зеленое низина, балка, будут другие уже, ну, надо будет смотреть, корректировать, да, настройки от поля. Ну, смотрим, настраиваем, вникаем, не спешим, всегда к этому определяем внимание. Настроили, Через... как у сейчас, и уже не все работают, все спокойно настроены, все знают, как, что убирать, сделать, на, поэтому. Раз, два, три, четыре, пять, шесть комбайнов. Шесть комбайнов, поле, да. да, шесть комбайнов все. Они сейчас его обкосят, все поле правильно, просто оно не, не очень такое в правильной конфигурации за счет того что линейка есть плюс там ложбинки там пай есть ну сейчас они его обойдут аккуратно правильно и все и с дальней стороны пойдут на ближнюю сторону на выезд Будут вытягивать для загрузки машин работаем без перегрузчиков потому что лен ну как бы осыпается грузим как бы напрямую машину тоже через свой чужой у нас здесь все фиксация каждой выгрузки фото плюс gps фиксация точки как бы идет ну, как-то так. Он так шелестит, интересно. Угу, Такой звук на поле необычный. Как красиво это выглядит. Здесь на поле находится пожарный автомобиль обязательно. А как вы организовали такую синхронную работу шести комбайнов на таком небольшом поле? Ну, они знают, как где заходить. Они пошли на обход в первую очередь. Да? Потом дальше их старше заставляют, как им ходить. Проводят им инструктаж. Они без него не заходят на поле, даже роскош не закошен. Он им показывает в рацию, говорит, куда заходить, как заходить, корректирует их полностью. У него расписано есть правила, что мы с дальней точки забираем, идем в ближнюю. Сколько комбайн от комбайна должны ходить, где выгружаемся, как должна машина заезжать. Что они без него, без его команды не выгружаются, как бы ждут. Все. У нас понятный обход. Сейчас на 36 метров. Уже на следующий сезон у нас будет на 48 метров обход. Мы понимаем, какие у нас жатки, сколько надо обхода сделать старшим. Он столько-то выставляет на обход комбайнов, они проходят. Направление, откуда заходить, выходить. Все это как бы у нас прописано, поэтому старшему на поле здесь не тяжело как бы это делать. Кстати, у нас сейчас на днях, я думаю, завтра-послезавтра, приедет маленький селекционный комбайн, который будет убирать демо посев льна. Тут он с густотами, как раз можно тоже приехать снять. Тут разные есть густоты, будет интересно. Тут написано в килограммах, потом надо перевести. И здесь есть 30. Это Глейс. Этот, этот, же сорт 35 килограмм. Вот этот сорт дальше идет Сорел. 30 килограмм. Опять Глейс. 30 килограмм. Вот будет интересно посмотреть, насколько густота повлияет на урожайность для этого региона. Что за второго года подсолнух, видишь, на льне подскочил. Где-то есть осотик, но от этого никуда не уйдешь. В целом поля все равно у нас чистые здесь. Защита неплохая. Еще одну обработку подкорректировать и будет вообще, как бы, я думаю, достаточно идеально чист. Здесь на 38 сантиметров лен можно выращивать брать около трех тонн реально брать я думаю это поле у нас будет три тонны плюс здесь оно оказывается не попало так под град потому что если у нас под град поля попали дали 2,6, и и там почти а -то, то это поле будет достаточно хорошо давать конечно если Леон убирать дрипером жаткое но будет намного легче убираться а так мы убираем и все у него начал наматывать, забиваться, видишь, он притормозил. Сейчас опять поднял, опять пошел, сейчас скорость будет Они тоже смотрят. В зависимости, где-то может зеленее он. Видишь, наматывает. Вон его есть. Мы на следующий год оборудуем все комбайны автопилотом, поэтому нам уже будет легче работать. Ну, і е, далі обов'язково будуть підсумки від Юрія Геннадійовича. Він порівняє і захист, який робили е, в Ізмаїлі, захист, який робили в Любері, е, розкаже все про про насіння, де його купувати, хто буде продавати, як все це буде проходити. Про урожайність також в нього будуть всі дані по лінійкам, які я нагадую в Ізмаїлі і в Любарі. Тобто ми зробимо весь випуск. А поки що я вам пропоную під цим відео писати ваші питання, що ще вам цікаво від нього почути. Тому залишайте зараз ваші питання. І я думаю, що буквально там за тиждень, максимум за два тижні до наступного випуску. Так що давайте не... Гайте час, залишайте питання і нагадую вам, що ви також можете підписатися на наш телеграм-канал, де також ви можете залишати свої питання. І там буде таке от спілкування а, теж в телеграм-каналі. Посилання залишаю на телеграм-канал. До зустрічі! Чекаю ваше питання. Ну і не забувайте підписуватися на канал, якщо це відео вам а, попало в рекомендаціях. А ми приїхали. На дуже важливий процес нам казали, що в Любері після оборки льну буде проходити ще один процес. І зараз я вам його покажу. Я знайшла людину, яка гарно розмовляє громко. ну, льон і там, пшениця, наприклад. Я не бачу, просто льон трохи жорстче, в від от пшениці. І ну, самі тюки трохи жорстче. ну, из каких особенностей я, я особо ничего такого не заметил. Ну, а вообще, как ваше общее впечатление? Вообще, сколько дней уже происходит типа, этот процесс? Это третий день уже. Третий день? Да. да. Ну, а вам нужно было как-то готовиться, что-то делать? Какие-то э -э сложности были? Нет, у нас техника была готова. Приехали, буквально настройка заняла, наверное, минут 20. Выставляется давление на прессе. Ну и плюс обороты сетки, там выставляются, количество оборотов, то есть вот тюк круглый. Мы выставляем, сколько раз будет обматывать круг сетки. Uh -huh. Ну из таких особенностей. А вам зачем нужно следить на поле, что вы контролируете? Влажность, влажность тюка, ну и вес. Ну вес это изначально выставляется давлением, мы тарируем машины, понимаем какой вес уже у тюка. И какая влажность, какой вес оптимальный? Ну мы работаем э, влажность ну, по, по книжке 12 процентов, не больше. Э, ну и что такого это влажность. А вес 250 в районе 250 килограмм. Интересно. Из, из особенностей особо такого. А, вы, а во что это у него закатывается? сетка обычная сетка, да. Что, что на поле происходит? Вот Какая техника на этом поле работает? В каком количестве? Какие задачи? Здесь работает один пресс, один подборщик, два камаза, которые мы, мы вывозим, и погрузчик. Ну и одна водовозка еще. Ну для избежания Пожарная, да? Но да, чрезвычайных ситуаций. Ну тоже пожарная, да. Все, вы работаете, сколько вам влажность позволяет? Да, работать, да, да? да. Ну то есть с утра мы там, пробуем первый тюк, влажность, если позволяет влажность, мы начинаем работать. Это примерно там в районе с 9-10 часов утра до 10-12 часов вечера. А как вы влажность меряете? Есть влагомер, он в машине. Я к вам можно подкачу да, еще. Да, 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 без проблем, конечно. Как работает машина, потому что она подходит, а потом еще посмотрим ваш влагомер. Окей, спасибо. Спасибо. А у него там какой-то монитор, он видит какой-то... Да, могу... у него на мониторе за засвечивается, когда тюк готовый, он останавливается. Ага тюк скручивает ниткой и он выкатывает, то есть он ездит ищет видите он входит такой змейкой немного да почему так для более равновер... равномерного набивания тюка то есть он немного правой стороной немного левой собрал тогда тюк получается ну равномерный круглый потому что если Просто ровно он будет по центру набивать, и, ага. а края будут не такие набитые. А это особенность только льна или вообще? Нет, это, не это особенность круглого слова. тюка. Круглого тюка. Да. Угу. А, да. Все, то есть ему нужно необходимо остановиться. Оп, сейчас он остановился, оно заматывает тюк. Когда волок больше, вот это виляние, ну на, на пшенице волок больше и тюк по любому получается более-менее равномерный. Здесь массы не так много и иногда бывают вот неровности видно. Но в основном он круглый, минимальная влажность. Вот, ну, лов, минимальная, О, вот да. Здесь есть. То есть обычными такими протыканиями по всей площади тюка с этой с той стороны мы видим что ну, минимальная угу. важность Что-то все хорошо можно работать да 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 так. понятно теперь мы все знаем А мы как раз чистим лен, и мы это вам покажем. Наш входящий продукт. Сейчас мы покажем, как мы делаем лялечку с нашего льна. Но это еще не все, подожди. Это второй этап почти, да? Да, получается. То, что перед этим я показал, это мы прошли машину грубой очистки. Сейчас у нас мультиочистная машина работает. На данный момент наш лен сейчас проходит через четыре основные э, очистные машины. Это машина грубой очистки, мультиочистная машина, трейера, который я, я еще покажу, и гравитационный стол. Вот здесь мы забираем как раз битые, щуплые... Ну, с нашего потока. И вот что мы получаем. Уже со второй машины. А теперь я вам покажу, как работают триерные блоки на льне. Здесь уже лен проходит более тонкую очистку. Это то, что не смогли убрать машина грубой очистки, мультиочистная машина. И остается у нас последний этап. Очистки – это гравитационный стол, уже при помощи которого мы разделяем продукт по удельному весу. Мы убираем щуплы сдавленные, поломанные. А это решета. Да. Пойдемте. Это решета, да. Мы получается под любую культуру или даже под одну и ту же культуру она имеет ну разный размер разных сортов. Мы подбираем особый тип решет. После всей чистки, то, что у нас на данный момент получается, это 99,7% чистоты нашего продукта. Можно увидеть, как продукт поступает на гравитационный стол. Вот такой он у нас уже красивый. А вот здесь уже у нас продукт разделяется по удельному весу. Опять же, как я говорил, мы щуплые, давленные, э, ломаные, мы забираем на этой машине. Плюс еще э, кое-какую соломку, то, что осталось после нашей первой, второй и третьей машины. И вот такой вот красивый продукт мы получаем. Пойдемте мы покажем как мы фасуем. Как раз идет фасовка в биг Вот то, что мы получаем на выходе. Естественно мы разбиваем на определенные партии наш лен, отбираем в течение того момента как мы набираем всю партию, мы отбираем. Пробы для того, чтобы ну все отдать на нашу лабораторию на всхожесть, чтобы проверить всхожесть нашего продукта. Ну что? И снова добро пожаловать в нашу лабораторию, там где мы проверяем нашу продукцию на всхожесть в реальных условиях. И на данный момент, на данный час я хочу вам показать, как это происходит с нашей продукцией льна. С той стороны мы можем увидеть про то, что я вам рассказывал. С каждой партии отбирается по чуть-чуть, ну, пробы с каждой тонны. Все это перемешивается и делается анализ на всхожесть. Вот здесь вы можете увидеть название сорта, номер партии и дату, когда это было высеяно. И можете увидеть наш результат. На данный момент здесь максимальный как раз пятый день. И вот на пятый день у нас некоторые партии из этих показали 88 и 90% схожести. Жарко здесь у нас. Слая. В реальных слоях, да. Вот можно увидеть, что сейчас у нас сколько? 20, 26 даже градусов уже 26. Ну, это хорошо. И опять же, здесь имитируется а, день и ночь. Это наша земля, в которой мы проводим наши исследования, наши кассеты. Опять, как я когда-то вам рассказывал, каждая кассета разбита по 50 ячеек. На каждую партию выделяется по две кассеты для того, чтобы ну, это было просто и легко считать. И намного точнее были наши исследования.